Частушку надо? Давай. Про что? Да хоть про что. Про что-нибудь. Дай про на твою смотреть. Ну про что сможешь? Про Рахмана. А Рахман кто? Это тоже, это боксер. Про Рахмана я бы спел песенок 500. Но боюсь, он обидится, а мне жалко мое лицо. А ты ютубер, честно скажи? Да. Привет, я Вадик Углов, и это канал «Импровизация с песнями», где мы сочиняем песни прямо на ходу, и сегодня мы опять идем в чат-рулетку встречаться с классными ребятами. Про вахтовиков. Про вахтовиков. Я сейчас вам спою про вахтовиков теперь. Я очень давно здесь живу. Дайте мне журнал и закройте дверь. Про родителей, наверное, нет. Хорошо. Родителей любить и уважать всегда надо, потому что могут они тебе отдать на выходные ключи от хаты. Блин, здорово. Супер. Да, твое лицо прям кричит об этом. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите на... Кем ты работаешь? Машинки стиральные делай. Ты его зря не ругай. Даже от тоски, потому что он сделает такую машинку, которая съест нахрен все твои носки. Красавчик. Здорово, чувак. Я долго ждал такого момента, я к нему не готов. Не знал, что встречу двойника президента без передних зубов. Ну давай сейчас я прямо подпишусь на тебя. Давай. Ты чё, охуел? Да. Особенный респект тем, кто не зассал и разрешил их выложить на YouTube. Про огурцы есть. Хорошо, давай. Про огурцы на самом деле частушек нет. Но вы на всякий случай поскорее, я съел огурцы, освобождайте туалет. Клево, ты на Макса Коржа похож. Про Настю. Настя кем работает? Ну, быдло. Настя это такое имя, не очень редкое. Я ничего про нее не знаю, но знаю, что она любит охоту крепкое. А мы тоже музыканты. Серьезно? Да. Марафон в Челябинске проводился. Вон смотрю, марафонец по Челябинску бежит, потому что он убегает, на него падает метеорит. Концертмейстер, две вокалистки. О, сорян, ребята, я не хотел вам по ушам так поесть. А давай так, я всем своим друзьям буду говорить про тебя, про твои частушки, чтобы тоже подписывались. Давай, сварщик, я сварщик по профессии. Сварщик? Ты сварщик надежный, сварщик очень быстрый, а я варил без вот этой вот херни, у меня в глазах одни искры. Красавчик. Джуз. Прикольно, что вас, если, короче, собрать вот так вот, типа, вместе, из вас получится один человек. Про что частушечку вам спеть? А про что-нибудь? Про что? Про то! Про что угодно. Ну, спой хотя один какой-то там, не знаю. Сорян, если кто-то вдруг не попал в выпуск, я не специально, просто вас очень много, ребят. Заходите прямо в чат-рулетку, там и увидимся. Да хоть про что, желательно больше мата, меньше правды. Про трубы. Прикольно. Трубы это круто для девчонок и ребят. Единственный недостаток, что они горят. Расставьте. Про бывшего, про бывшего. Я весел и весел. Про твоего бывшего ничего не знаю, кроме того, что он козел. Козел. О, круто. Впервые нахожу в чат-рулетке удивительного человека с талантом. С ума сойти. Ну, давай десант. Давай десант. Чё-то я вчера перебрал, кружится голова. Открывай скорее в дверь в туалет, пока не расплескалась синева. Нормально стелишь. Да у тебя талант. Про картину. Про картину? Хорошо. Да. Частушки про картину бывают очень тонкие. Картина хороша, когда на ней побольше обнаженки. Нихера себе ты красавка. А у меня, понял, тоже есть небольшая своя мелодия.
Ну-ка. Зачем она берет мужские письки в рот? Зачем все это? Я тебе отвечу сейчас в песне, смотри. Это она не потому, что тема эта модная. Просто, скорее всего, она очень голодная. Это что такое? Мои глаза. Бургер. Петь Фейса песню про бургер было бы очень грубо. Вот Тимати спел и удалил нафиг свое видео с Ютуба. С юмором все нормально. Пардон, что отвлекаю, но вот есть еще один момент. Если вам нравятся вот эти вот видосы, то вам наверняка понравятся и все остальные. Смотрите, там много-много в описании ссылок на плейлисты. Давай про наши имена. Лаура и Милена. Я частушку вам спою, ней-на-ней-на-ней. У вас такие имена, что про вас мог бы снять мультик Дисней. Прикольно. О, балалайка. ВМФ. Ого, нифига себе. Не на подлодке хоть? Подлодке. У меня насчет подводников есть одно мнение. Уж в чем эти люди мастера, так это в самоудовлетворении. Нормально, неплохо. Я на тебя подпишусь, товарот. Импровизация с песнями, я подпишусь. Спасибо. Легкая атлетика. Легкая атлетика? Ни хрена себе у тебя легкая атлетика. Легкая атлетика карает сгоряча. Атлетика-то легкая, зато тяжелый счет от зубного врача. Про улыбку. Улыбаться каждый всегда готов, кроме тех, у кого нету зубов. Прикольно.